Значит, смотрите, как вообще в мире реагируют на такие истории? Если не может сдать ответ правоохранительный орган, а у нас выходит, что Конституция, в данном случае, прямой механизм импичмента, но здесь явно нет оснований, на буне полномоченной, и поэтому выходит, что как бы какой-то вакуум правовой возникает. Должны быть политики, которые проведут свое расследование в парламенте. Я был... В Норвегии спрашивал, есть ли у вас такой механизм. Они говорят: да, у нас в Норвегии был грандиозный коррупционный скандал. Норвегия одна из самых честных стран мира, с самым минимальным уровнем коррупции. Говорит, что случилось? Она говорит: у нас компания есть Теленор, где есть пакет государства, мобильный оператор, главный оператор мобильный в Норвегии и вообще в, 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 в Северной Европе. У них есть контрольный пакет государства и частные акции котируются на бирже. И эта компания Теленор владеет частью в компании Вимпелком которая контролируется Россией. И эта русская компания заплатила взятку в Узбекистане. Но у нас был один представитель совета директоров компании «Вымпелком». И мы собрали следственную комиссию в парламенте Норвегии, изучали несколько месяцев вопрос, допрашивали всех причастных лиц, допросили этого директора. В конце концов, приняли решение, вынесли его на обсуждение, и следственная комиссия парламента объявила в своем итоге расследование и предложила даже поправки к законам. То же самое должно быть в Украине. У нас есть инициатива создать следственную комиссию, которая не будет иметь полномочий правоохранительного органа. Это невозможно, потому что не могут депутаты судилища устраивать в смысле юридическом. Но они могут заслушать все стороны, дать ответ обществу, что произошло. И главное, дать предложение какие необходимо принимать законы для того, чтобы таких ситуаций не было в будущем, чтобы снять лишнее лицензирование, чтобы отменить, например, те нормы, которые работают с 1993 года, со времен распада Советского Союза, чтобы декриминализировать какие-то, возможно, вещи, которые не нужно криминализировать в современном мире и так дальше. Но то, что мы слышим, парламент не хочет создавать такую следственную комиссию, потому что это невыгодно. Конечно, президенту лишний раз тема будет крутиться. Это невыгодно другим фракциям, у которых есть офшорные политики. Это невыгодно вообще на самом деле и многим представителям бизнеса, потому что значит, что придется эту сферу опять пересматривать и регулировать. Но как нормальная страна, мы должны дать ответ. Мы не можем делать, как в России, где об этом все молчат, чтобы наш парламент тоже промолчал. Поэтому призыв с коллегой согласен с самопомощью создать следственную комиссию парламента, которая даст Политический ответ на этот вопрос, который всех интересует.